стук в дверь, я сразу почувствовала, что это он. И если с человеком действительно комфортно помолчать, то это тот самый человек в твоей жизни. Он любит делать добрые дела, не светясь. Просто верить и жить дальше. Счастливый человек, неважно, без причины счастливый человек, он притягивает к себе людей, ситуации, которые осчастливят его еще больше.